Всем добрейшего дня. Сегодня 28 число, а это значит игры месяца. Начинай! Просовывай руки и пытайся понять, что же там. Это желейные червячки! Итак, первый день Комик-кона и Игромира. Дамио отправился на фестиваль, чтобы увидеть и снять для вас, что же ожидает на этом фестивале в этом году. Ну и как обычно, различные игры, косплей, разные интерактивные площадки, конкурсы и замечательные призы от спонсоров фестиваля. Итак, давайте вместе погрузимся и посмотрим. Есть мечники у тебя, есть лучники, и кофейники. Да, Я стоял пятеркой, швейцария Давно мы сами играли в Sony. Мы сегодня не разыгрываем ноутбук, потому что ноутбук мы разыгрываем, это называемый дубок. Вот нежелательно так делать. Ты можешь нейтрально. Ванесса Ван-Клифф. Что вы можете сказать об этом мероприятии? Ну, пока что ничего особенно. Вот стенд Blizzard скучает, я скучаю, Пирожок скучает, особенно Пирожок скучает. Вот. Ну, наверное, в субботу будет гораздо веселее. Ждем субботы. Здравствуйте. Я смотрю, вы сегодня в этом году тоже у нас при Сенсате. Да. Чего вы сегодня в этом году? Вы сфотографируетесь на телебаре с нашими кубиками, с хэштегом газировка 2x2, выставляете в любую социальную сеть и получаете лимонад в подарок. И что это за лимонад такой? Лимонад эксклюзивный от 2x2 канала газировка лимонад. Здравствуйте. Мы вот подошли, мы находимся у стенда МТС Хайп. Что вы можете нам рассказать об этом продукте? У нас проходит квест от нового тарифа МТС Хайп. По всей территории выставки Игромира расположены метки вот такого формата. Сделать ими селфи и выложить с хэштегом МТС Хайп в Инстаграм. За это вы получаете ценные призы в соответствии с количеством меток, которые вы Я собрали. хочу сказать, что компания Thermaltake предлагает прекрасные компоненты для любителей модинга и просто любителей красивой продукции. В данном случае это корпус из серии Corp, это Corp 5 корпус. У него есть наши прекрасные ринги, это кулеры с RGB подсветкой. У нас есть очень красивая водянка, которую вы можете делать как вам удобно, то есть сгибать различными способами трубки. Все компоненты для этого есть. Наши блоки питания очень мощные, производительные и тоже с вентиляторами с RGB подсветкой, которые работают в нескольких режимах. Можно выбирать цвет, можно выбирать режим. Могли бы сказать насчет стенда, что это у вас тут такое? Это стенд игрового маршрута. То есть тут в конце есть карта для печати. Это с завтрашнего дня начинается. Вы проходите по стендам, играете в игры, получаете сюда печать. То есть собираете 9 печатей и приходите сюда за символическим призом. Ну, там кружка, футболка или что-то вроде того. А в конце, скорее всего, будет розыгрыш для тех, кто закончил маршрут. Ну, с призами покруче, но там уже будут соответственно победители. Нам вручат фонарик, я понял. Ясно.
Санек, ты посмотри, как сильно ребята повеселались. Ее заставит вас веровать, что сохранить много поводов для оптимизма. Ну а здесь многими любимый стенд Звездных войн. Если проявить немного терпения, то можно создать свой космический корабль. Разве это не превосходно? Различные фигурки с ваших любимых игр, аниме, фильмов, рюкзачки, носочки, все на гиковскую тему. Как можно вообще остаться равнодушным? Хотите украсить свою комнату каким-нибудь постером, плакатом, картиной? Все тут же можно найти. Также хватает и милоты на фестивале. Допустим, этот стенд My Little Pony, по-моему, просто замечательный. Прям появилось какое-то вот такое желание купить себе поняшку и мимимикать просто. Это мое второе видео из серии видео Comic-Con Russia 2017. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и ожидайте следующее видео уже с активных 3 дней фестиваля. Я думаю, все только начинается.